Уважаемые граждане, служба безопасности дорожного движения, управление полицией в Полтавской области обращается к вам с просьбой неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. Акцентируем внимание на том, что в последнее время значительно ухудшились погодные условия на территории Полтавы и Полтавской области, значительно возросло количество ДТП с пострадавшими и погибшими. Только за последний месяц зарегистрировано более 50 дорожно-транспортных происшествий, в которых 7 человек погибло и около 70 пострадало. С начала года на территории Полтавы и Полтавской области зарегистрировано более 850 дорожно-транспортных происшествий, в которых 188 человек погибло и более тысячи пострадало. Наши наряды ориентированы на оказание помощи всем участникам дорожного движения. Также просим вас информировать сотрудников полиции о сложившейся ситуации на дорогах по маршруту вашего следования. Помните, что от соблюдения правил дорожного движения зависит жизнь и здоровье людей.